Всем привет, дорогие друзья! В общем, сегодня я решил сделать небольшой моддинг своей клавиатуре, а именно добавить USB-порт. Так как многие говорят, что передние USB-порты у кейсов не так уж надежные, потому что очень часто флешки просто-напросто перегорают. Ну а с удлинителем лично мне неудобно, всегда этот провод висит, торчит, приносит какие-то неудобства. Так что пришла такая в голову идея добавить USB-порт. В общем, давайте приступим, я вам по порядку покажу, что и как я буду делать, и, конечно же, что нам для этого понадобится. Итак, для этого нам понадобится паяльник, надфиль, клеевый пистолет, отвертки и такое USB гнездышко. Такое гнездо вы можете снять, например, от каких-нибудь переходников или от старых USB удлинителей. Для начала давайте разберем клавиатуру. Основная работа уже проделана, нам осталось только подключить провода. Это, конечно, мы сделаем с легкостью, так как провода совпадают по цветам. Так что подключаем красный к красному, черный к черному, зеленый к зеленому и белый к белому.
На этом все. Такая небольшая, но полезная доработка клавиатуры у нас получилась. Огромное спасибо за внимание. Всем пока-пока.